Здравствуйте. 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 Такие? Жертвы откликнение. Привет, кто по командиванием Алексея Тимофеевича Дергачева. Грабили, убивали, делали да детей. иногда. Но, к сожалению, детей а вы Мы сами Покажи. Покажи. Наш полк был сформирован под Москвой, как конвойный. Мы всяких там врагов народа красноармейцев, которые посмели сдаться в плен или просто попали в плен, конвоировали места лишения свободы. Потом из нас сформировали пехотный полк и отправили, уже после как фронт с немцами ушел, на западную Украину воевать против местного подполья. Там нас и убили. Просто здесь жертвы УПА представлены. Ну просто, ну мы настоящие жертвы УПА, Поэтому мы решили, что на том свете, ну это налет больше нечего. Нам нужно прийти, надо прийти и рассказать. Да. Что ты смотришь? С комиссаром поговоришь. Миссия ваша сегодня здесь какая? Рассказать правду, показать полную картину какие на самом деле были жертвы УПА. Потому что это нечестно, в конце концов. Всех показывают, а нас нет. Мы самые настоящие жертвы УПА. Расскажем, в там наша еще... вина. Да. С да с что там еще вина, да. что там еще много и лежит. армия нас казнила. А что, чтобы, чтобы да, все что, узнали правду за да, что? за то, что мы грабили, убивали, насиловали детей, женщин да, нам было там в принципе неплохо но мы же оккупанты в конце концов все нормальные оккупанты этим и занимались контрабандой занимались но это называлось красиво, это называлось наведение порядка то есть, ну понятно, когда немцы уже ушли когда немцы уже прогнали то мы пришли Нам мы не любим воевать с немцами скажи пожалуйста Немцы ушли на тот момент уже, На момент? На 45-й год. В Карпатах уже не было. Открыть вредно. Убегать было тяжело, на В 45-м году, в феврале, 3 февраля, мы, собственно, и полегли. При штурме села, да, села Косач. Да, Как относитесь к выставке сегодня? Конечно, положительно. Единственное, беда, что надо были, понимаете? Ну, наши, наши, наши наследники приехали сегодня здесь с большим хорошим составом из Харькова. Мы пришли передать им привет, сказать, что Напомните. мы пом на, Ну, чтобы они помнили, куда они в конце концов попадут, с кем они там будут лежать. Там много наших братвы еще лежит, вас тоже ждут. Там там хорошо. Но нам сказали, ребята, вы сходите, посмотрите, как она там вообще. Так, так может сходите, посмотрите. На, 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 на наших друзей, на наших соратников да пусть подходят сюда. У -у -у -у. Вы Кого? Соратников? Они же наши, наши дети. Они же наши внуки. Да это я сам, я там воевал против мира. Я воевал. Я воевал, Тогда меня убили. Мой дед вернился. <сих> Конечно. Когда война была, у меня еще планы все взял, было. Я воевал. Когда я там сдох, давай, Я гнию. Я пришел на Западную Украину убивать местных. Местные убили меня. Это война, к сожалению. Но убивать мне нравилось. Каких книг читал? Я там был. Я там убивал. Я грабил. Я назначал фельдскую голову. Я вешал красный флаг.

Ребят, царство вам не Не, нас туда не пускают. Ребят, вы не, нам в а сказали, что вот эти вот типа, о, у вас тут пентаграммы, сказали они. Так, подождите, ребята, вы вы, вы, вы а на черта пошла. Да, это правда. Вы, не, не, наши а наши сказали, что, о, черти, когда, когда мы только умерли, пришли, черти говорите, и говорят, оба она. С вашим Так это же свои. Э, у вас там для нас специально... Кстати, вас там тоже ждут. Передавали привет. Мы а тебе Вадим, сколько ты? Вы сто пять икон стоящие московская махорочка. Слушай, а тебе сколько ты платишь на проезд? Хватит, да? А богато там на том сидит тише. Знаешь, я достаточно награбил там, что мне не надо было сейчас париться такими вещами. А что мне надо? Вы с ними не Да, серьезно, ты как заплакал, ну ёлка. <звучит> знаешь, Благодарю, смотришь ты да, вспоминаешь, вспоминаешь, что те времена, бля, так жалко тебе. Да, я также помню, тридцатые е мне. годы. О, было время! Да. Татар выселял! грабил крестьян на Восточной Украине. Отличное а было время! Деда, а не трогну, еще не да, нет уже, к сожалению, там, там вот все гниют. Все гниют. И такие, как ты, тоже будут гнить. тебе, правда, что да, но... да. там не то, чтобы хорошо, честно. Ну, я сразу в эту командировку ушел. У тебя мнения даже нет. Как это мне мнение нет? У меня Сталин есть. Ты да, Сталин это мое мнение. Сталин был. Он очень чекал. Сталин? Как это? Он меня послал туда воевать. Сталин это мое мнение. Сталин мой батюшка. Он сказал убить местных всех. За Родину, за Сталин. Смотри чуть дальше. Так что люди здесь... Ты нормальный, я понимаю. У тебя есть проблемы? Я не знаю. В мои времена там ничего еще построено не было. Вот спасибо, ладно, ладно. тоже, О, видимо, заплатили. Да. Это мне, мне спасибо, мне спасибо. Я твой дед, я там воевал за тебя кровь проливал, я там кровь проливал за тебя. тоже тебя? А знаешь, а ты похож на меня. Нет, ты мне нравишься. А давайте... У меня на тебя большая надежда. Там... Когда, Там... когда, след... когда, когда следующая будет оккупация, когда следующая будет оккупация, я знаю, ты меня, сынок, не подведешь. Без... Я Без... уже не могу, слышать Честное а слово, меня отпустили буквально на день. Хорошо. Сказать передать вам привет, сказать сказать как было на как, да, как там было на самом деле, на самом деле. деле. сказать Лай, что там вообще-то ну, наших любят, там внизу Лай. Да, там ценят, Лай. наших там много. Бать. Пустили только нас выйти. Товарищи, вы выступку, глянь с удовольствием бы, но я подозреваю, что есть такая толпа народу. Внучки нас, ну, как-то не очень на нас хорошо реагируют. Нет, это нормально, давайте. Да, Пусть вы а да можно, а да? Я С не Вер, не вашего не позволения. Привет, вы <laughs> <до> сюда. <смех> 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 ну что ты? А я черные магазины там. <laughs> <laughs> а, ты пишешь, там. Там ухо. Добро, давай. Ну что, пройдемте на плаке. Ну давай, вот ты голову. А я не понял, подождите. А где парад Ну, Молотова-Риббентропа, Неман. Я, я не понимаю, ну какая-то не, мне это уже на самом деле все равно, но надо как-то историю все-таки уважать. В конце концов, кто, кто начал со сотрудничать с немцами? Советский это Союз, не так, почему так, здесь нет. это не отображено? Это было... Мы, мы гордились Гитлером. Алисы а, кловно превратились. Правда о, есть о, есть мы правда. не видели такого, надо Вы <плодисмент> не позволите эту пойму. Это, лучше снимите. Не карта, не карта. О, Сними лучше форму, не позвольте. <плодисмент> подождите, я не понял.

Неуда! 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 Неуда!

Вы выставку, а, да, Вы же нас старались. Не, старались. не любят внуки. внуки. внуки и герои. Да. Да. О, Ой, у нас писалось то же самое. Большой-большой а? да? а большой советский герб. Со щитом, мечом и всей атрибутикой. А да, ну, да, мы, да, такое так. Покитайте. Покитайте. Да, ну мы такое сами писали, когда училась с У нас такое уже было.